Заключний турнір літнього сезону 2015 року з вуличного баскетболу відбувся 3 жовтня у старобазарному сквері. Організаторами цих змагань виступили спортпарк ЄЛЕЛЬ, громадська організація Стиль життя та Українська стрітбольна ліга три на три. Особливістю турніру, який проходив під патронатом депутата Одеської міської ради Павла Вогельмана та носив назву Кубок, довіряй справам з баскетболу 2 на 2», Став кількісний склад команд учасниць. не три гравці, як у класичному стрітболі, а лише два. 2 на 2 это новый нестандартный формат, который мы уже проводим второй раз в этом году и вообще второй раз в Одессе. Этот формат создан специально для, вот, для популяризации баскетбола и дает возможность, так сказать, разнообразить, насытить баскетбол немножко в другом его ракурсе. Потому что сыграть двоечку с партнером, это и в классическом баскетболе используется. Наша организация, которая проводит уже, в принципе, турниры по личному баскетболу 3 на 3 там есть формат и 1 на 1 ну то есть мы решили разнообразить начали этот формат пробовать еще в Киеве в 2013 году получили много очень позитивных отзывов и решили внедрить этот формат ну вот так он существует для того чтобы и создан вообще был для того чтобы популяризировать баскетбол ну и насытить мероприятия как так сказать для игроков чем-то новеньким что-то новенькое они для себя попробуют, и я думаю, что получится очень хорошо сегодня. У нас сегодня участвует около 20 команд мужских и 16 команд в категории Ю-18. Они были равными долями поделены на группы мужчины. Ребята с категорией 18 играют по, по, олимпийской системе. В этом формате 2 на 2, точно так же, как в формате 1 на 1, нету вторых-третьих мест. У нас есть только победители. Ну вот мы сегодня и определим в заключительном уличном турнире сезона, кто у нас станет лучшей двоечкой спортпарка «Гилель». Так Планируется вообще, в принципе, что-то типа серии, как проводится USL3 на 3 на следующий, может быть, год. Вы знаете, эти турниры станут традицией, да, серии никакой как бы не планируется. Турниры 2 на 2 это категория entertainment, то есть это популяризирующие развлекательные турниры, как я уже говорил, для популяризации баскетбола в целом, не только уличного, но и, ну и классического. Вот, поэтому я думаю, что такие турниры помимо чемпионата УСЛ по Украине будут проходить регулярно, я думаю, их вполне можно устраивать раз в месяц, чтобы люди успели соскучиться. Вот. Совсем недавно же прошел Кубок Одесской областной Федерации по баскетболу 3 на 3. Поэтому я решил, что не стоит повторяться. Давайте сделаем ребятам что-то новое. Я думаю, что посмотрите, сколько на трибунах людей, участников. Я уверен, что этот формат приживется и будет жить дальше. На першій стадії змагань дорослі команди провели групові турніри, де визначили учасників матчів плей-офф. Юнаки до 18 років розпочали одразу з ігор на виліт. Коли учасники та судді вже трохи притомились, у ході турніру була зроблена невелика пауза. За цей час усі бажаючі взяли участь у конкурсі китків з триочкової позначки. Причому кидати м'яч було потрібно, стоячи спиною до кільця. Конкурс проводився до першого влучення. у кошек а его помощницем став Данило Крамаренко скажи пожалуйста ты вообще как бы практиковался в таком способе броска да пару раз было такое и часто у тебя получается потому что в общем-то знаю этот конкурс обычно затягивается не очень редко получается это так элемент удачи вот, присутствует а, где ты занимаешься баскетболом взяшор 2 а, у дмитрия сергеевича шаламо З'ясування стосунків у баскетболі 2 на 2 першими завершили юнаки віком до 18 років. У фінальній зустрічі йшла драматична напружена боротьба. На останніх секундах влучний кидок приніс команді Team Loaded перемогу над Lobster Pizza з рахунком 7-6. Втім, поспілкуватися з переможцями одразу не вдалося, оскільки обидва фіналісти категорії U-18 без перепочинку продовжили боротьбу у дорослому турнірі. Відзначимо, що команда Лобстер-Піца вдруге за день дісталася до фіналу, де на неї чекала зустріч з колективом з трохи незвичною назвою «Їзда рулю? Більш дорослі їздорулісти досить впевнено перемогли помітно втомлену лобстер -піцу» з рахунком 11-4. За традицією у турнірах 2 на 2 призерів не визначають та не відзначають. Отже, нагороди приймали виключно чемпіони переможцями турніру у віковій категорії до 18 років. стали Павло Ярмолатий та Дмитро Родионов с команды Team Loaded. Ощущения отличные, честно, очень долго ждали турнир, чтобы проявить себя как-то. Спасибо Стразову за то, что он вообще делает такие турниры подобного рода. Это мое первое место с моим другом и лучшим. Mm -hmm. <laughs> Мы очень много стремимся, серьезно. В баскетболе мы каждый день тренируемся, чтобы подобного рода получали призы. Скажи, пожалуйста, 2 на 2 формат не совсем стандартный. Вы как-то готовились специально к этому? А вы знаете, это формат довольно нестандартный, но мы к нему очень привыкли, так как мы на площадке играем почти каждый день. И 2 на 2, и 1 на 1, и 4 на 4. То есть это для нас привычная игра. И, Ну, все-таки отличается, чем, конечно, 3 на 3 правилами немножко, но вы знаете, нам очень понравилось, так как это можно поиграть с лучшим другом и получить удовольствие от баскетбола. Вот вы выиграли турнир до 18, а потом в взрослом как бы, разряде играли с той же командой и проиграли. Сказалось усталость? Вы знаете, сказалось, наверное, и усталость. Наверное, немножко расслабились от того, что получили подобного рода выигрыш. То есть первое место, думали, что дальше будет легче. Ну, вы знаете, это баскетбол, это непредсказуемая игра. Тут соперники были все достойные. Нам очень понравилось, так как ребята играют все на хорошем уровне. Скажи, пожалуйста, в целом турнир, в общем-то, такой необычный понравился? Конечно, безусловно, вообще замечательный турнир. Спасибо организаторам за все, что они для нас делают. У дорослей вековей категории триумфовали Алексей Степанюк и Руслан Гавриленко с команды «Езда рулю». У нас команда опытная уже. Главное, успех в чем заключается? В том, что взаимодействовали хорошо, доверяли друг другу вот, страховали друг друга. В этом весь залог успеха нашего. Вы в финале встретились с командой, которая перед этим играла в финале молодежном. Как вам показалось, они устали или нет? Да, они немного подустали, но и мы с ними давно играем вместе и знаем, как они играют. Как вам в целом понравился турнир? В общем-то, 2 на 2 формат необычный. Отличная организация и вообще очень отлично поиграли. Таких бы побольше турниров. С победой! Спасибо, Спасибо. большое! Ось так і завершився у Одесі літній стрітбольний сезон на відкритих майданчиках. На цьому ми прощаємося з вуличним баскетболом до весни 2016 року та будемо з нетерпінням чекати нових зустрічей з новими героями майбутніх турнірів.